Это лучше. Чого курятина дороже, чим свинина? Не знаю. Вот мы денег, бо просто. Бо ти захотіла повербанки, а по сколько вони там стоять на тих 2000. Так а що, свинина ж більше не чим Я понимаю, ну типа, блин, ну вот так. Якщо беруть їх так, то зачем ціну знати? Поставили нічого. Не беруть, то нічого. Я ж сильно замічала, що мало хто бере ці курятину. Ну, а хто це? Я не люблю біконетку. Вроді так, не їм, якщо чесно. Так, мама, я дзвонив. Я тобі сказала, типу, поговори і ти положи. Так хто перезвонив, я чи ти? Я. Чи ти? Чи я? Ні, не хочу. Я. Добрий вечір. Да, я ж казав, що я готовий. Ну, в 4 їде, а тільки десь тільки 4, а не 5, взагалі-то. Ага, звісно, то ми просто раніше рушили, щоб ми спішили. Конечно, а як же? Мы не любим ездить на лыжах. А действительно, киевляне это так. Для приезжих, короче. Да. Та вже трошки почали ремикати, поки сиділи. Я вам віддам гроші, ви не дасть. Хто вам щось звернеться? Включать ці прожектора. Ви візьміть, доплатіть, а я... Ончик покрашений. Заснути не може. Дякую. Ну, сейчас все равно білий там, де хорошо видно. А У ви вас що там? білет це є на телефоні? Це місце? У вас телефон? Ні, не в мене. Щас у мене Ну, хай скріншот. Ти ж пам'ятаєш, що ми завтра відмічаємо? Що чого? Відмічаємо. А ви? Не знаю. В смислі? Мама, ми з тобою балакали. Як ще в Карпатах був. Що ми приїдемо, потім ще будемо сидіти у нас. Ну, 5 числа. Я тобі клянуся, що таке було, що ми балакали. Що мені треба буде їхати завтра в город зачем-то? Звариш такого, що... Ой-ой-ой. Так що, кажу, мені завтра їхати в город щось. Ну, кажи тоді ти, щоб без 10-2, щоб він вже був. Все, давай. Давай. Думаю, може туди не будемо писати. Я чую, твоя мама не сильно оцінює. Чого? Вона типа балакала, блядь, ти кажеш, що? Ти що? Так. І що вона робить? Вона сьогодні не могла сказати нічого. Що, хорошо, блядь, що мені тобі писати слово в слово? Просто твоя мама дуже Дайте мені горячку. Ні, є такі. Що, є розпечатані? Ні, немає. Немає? Ні, такі ні. Не треба проявити.
вешать тут. У меня с постелью. А? У нас с постелью мы это... У вас електронні, так? Да? Да. Так, точно. Раз. Візьміть постіль. Зараз я прийду з сканером, відкриєте, добре? А можна мені ще Он, та вышка мы ее видели. Так, давайте тепер фоточки ваші. Так.
Олесь. Днепр. Ты сейчас все провтыкаешь, потом говоришь, что я все провтыкал. Ничего страшного, я смотрю. М? Не посмотришь. Будем. Ты снова все провтыкаешь. Наверное, маму Варвари посеяли. Мама тетя Лариса. Вроде день прошел. На разносу за рюкзаком, капец. Четыре дома, видишь? Что? М? Ты можешь показать? Ну, так бы быстрее сообразил, что это путь в никуда. М? Это просто Или инвалидность. нет. По-разному. После града можно быть психопатом. А потом сам. И говорит. Сама поднимешь? Да. Здесь ничего достаточно.
Да, я ще зверху не тут. Та що ти будеш держати чи що? Кинула багато, десь карман. Вон десь на Аркадію з'їздимо. Коли? Коли? Завтра, наверное. Ты сладкий взяла? Не? Що? Сашара. Зарядку? Так нахрен зарядка, зачем слышишь? Наушника. Что, проблемы со слухом? Я слушаю. Самые чувствительные ушки. Что-то мне кажется, что там будет уже процентов 40 только слуха. Это оправдание. Говорю, плавки взяла. Зачем? Мы на Аркадию поедем. И что? Это пляж. И зимой. В принципе, она будет у нас на плюсовая всегда, все равно зимой не замерзает. Но можно пойти чуть туда-сюда. Угу. А погано не хочеш получить? Нет, это не получилось, это не знаю. Мои знать не знаю, что там будет плохо. А твои ты сама что не расскажешь. Я буду, там не буду. Если ты не получится. Я буду. Не буду. Это не запретит. Да. Угу. Даже не мечтаешь о том. Угу. Ты не забывай, что у меня силы как у Вэлла. А ты свой листал обычный вагончик. Ну ти що? Да не что. Тут бабусик може то перервати. Ты кажешь. Ну, видиш. Ну покажи. Удиви. Я Принцесса. тебе потом подивлю. Так. Коли залізеш. И что будет? То то останеться поцілувати. І тут ти задумався. А знаю, як ти остановив. Настя, мои ноги засунут туда. Будет вот так вот. Ах, такая вот свитя. Не болю. Я уверен.
сюда мостиком? Может, не залезешь? Чего? Мне тут хорошо. Жадина. Да. Так постелись. Тебя постелить? Не хочу вылазить. Я тут хорошо лягла. Так я тебя постелю, обратно тебя подсажу. А ты себе постелишь? Да. Ты сначала себе, потом мне. Какая разница? Это мы тоже этим поездом поедем. Я вокзал заснял. Скоммуницируй мою фразу. Твое слово я потом снял. Як ти сказала, як Саша. Это я так сказал первый раз. Да? А он забрал это слово. Неправильно, ему лучше идет. Бу. Это мы в Одессу ехали, грубо говоря, в ту сторону. Я типа вот тут лежал, купешка была. И это падла. Работает кондер, открывает, сука, ёбаное окно. Она хуярит не въебала. Я ему стою. Ну что ты мне сквозняк устроил? Сонный же был, блин, только проснулся, я глаз один еле открыл, второй еще закрытый спит. Я потом сижу дома, чищу картошку, пересматриваю это видео и ржу над этими всеми дичами. А що ти з картошкою робиш? Ти говориш, що ти її варив. Жарю. Между прочим, нормально. А этот раз она мне не сгорела. Не сгорела. А не зарила. Но тот раз да. А жарят там я зажигал сковородку, кастрюлю, оно все загорало, прилипало, потом сода, это все колхоз, короче. Ой, и так не так, и так не так. Смотри, ну просто не буду. Де прилізає? Иди вот туда. Куди туди? В попу. Да. Да. Не, мамочка. Спать не хочешь? Сейчас мы тут заснимем Борисполь и все. А що, просто таксі? А що, просто таксі? Щоб Ну, там... ну, сейчас. Ну, да. Я Борисполь засниму и все. Мы там не будет ничего. Надо шебу не проспать. Ну, а я стану 4 часа, зараз просто 4 часа. Так шеба в 9 вечера или 10. Без 10. Угу. Конечно. Хорошо растопили. У меня телефон перегрелся уже. Борисполь. Где? Куба тоже хорошо жарит. Обычно. Як ти туди їхала з тобою? Там было холодно. Очень холодно. Да, там было что-то холодно, а тут жарко. Хотя то купа был очень дорогим. Ой, там так красиво. Глянь, смотри, там красиво сейчас. Закат наш. Только закатанный. Солнце тебе. Ну, наверное, в другую сторону посмотрим. Уже видно, за ключ не зашло.
Та виключай вже його. Я її накриваю. А може вона відкрутилась, коли я питалася відкрутити? Зняти. Дайте я постелю. Ну? Давай. Олесь, Ну, я не сплю. я тебе просто постелю. Я просто лежу. Давайте удобно сделаю. Саша, пока не хочу жарко. Ты не будешь накрываться, я просто матрас раскину. Просто. Ну? Просто. Просто что? Просто. Ну, матрас просто. Подушку. Який матрас? А вон лежит. Вот это тоже. Ну, колхоз. Оно уже грязное. Матрас под тебя стелится, потом просто, потом подушка, а накрываешься ты... Одежда чистее, чем здесь. М? Может, одежда чистее. Да плевать. Там белье 100-летней давности. Таня мені таксі закаже, я приїду на таксі. Як хочеш. Ти знаєш, що тут Таня
тебя. Ой, не буду уже ты сама делать. Не вас кипарит, а сама ты как хочешь. Давай там сейчас салфетки. Ребенка. Ребенка. Сок будешь? Благодарю.
Аккуратно. Сильно. Жирно прорикати. Температуры нету. Температуры нету. Такая теплая. Или жарко просто. Глазки нам, бля. Не понял. Спокойночки. Хорошо. Представляєш?
Я собі лягла на больницю. А потім у мене спрашуєш. В смысле, блядь, чё ж? Я тебя не знаю, что ты меня стукаешь, это мне говоришь. Прекрасно. Що все хотів? Правду, скажи. Ні, ти лежала. Я тебе просто дома штукаю. Тебе це не понравилось. Ти не передавай тебе. Ну, бо зараз типу ти будеш обідатися. Я говорю, ладно, окей, все, я уходиш. Не хочу з тобою тронути. Не дотронуся. Ну, скакав, да? Скакав? Ні, ти таки не можеш. Пришло время отмазать. Що хватить тебе? У 2 рази. Ти сказав, що щось зробиш, Так? ні. Так не буде, так не буде. Старайся свій зараз.
2-го. Будемо висаджувати. Бізнес? А? 25. Ну, посчитай, 15 это литр. Она продает по 40. 15 1,5 литра. Ну да, правильно. Гривен 30 точно навар имеет. В ходе 15 1,5 литра. Охуеть, у них бизнес. Дорогой супермаркет. Извиняйте, другого нет. Они просто понимают, что у них вы посмотрите, здесь выбора нет, куда идти. Поэтому зарабатывают. Вот так проехала там 50 поездов, да, за день. Ну, 30 поездов за день. Тут же большая станция, тут много поездов. В каждом из них по 10 пассажиров, например. И каждый по 30 только с заводу. Проехал 10 поездов, 10 пассажиров, да? Это уже 100. 30 заводу. Что? 3000 гривен. 3000 гривен только на воде за один день. Они делают. А тут же еще и прочее. Блин, они зарабатывают вот это вот так вот больше в 3 раза, чем ты у себя в КНТ. Реально, посчитай, ну, сколько они зарабатывают. Это же на всем наценка такая. Какой бизнес классный, да? А получают наличка, деньги не платят, налог не платят. Ты все реально в карман идет. Ну, вот тебе синевая экономика. Что? В Одессе хороший базар. Нам еще мандарины надо. Привоз. Привоз. А где находится, так Саша? Ну, я скажу ему, что он нас сводил туда. Мы перейдем рано утром, то мы можем подать и кататься. На мандарины надо торт купить. Я думаю, наш пехотранспорт. Знаешь, я думаю, пехотранспорт. Чтобы пока мы доехали, растянули время. Медленно просто транспорт. Пока доехали, магазины откроются. Купим какую-то вкусняшку. Ми зараз приїдемо, бачу, Кіровоград, я таки помню. Нет, ну Шевченко все равно это Кировоград. Сейчас. Поняла логику? Ну, просто до такої зараз їхати. Зараз Точно, наш просто А що, ми по другій лінії їдемо? Ну да, мы там купим. Потому нужно потянуть время, чтобы магазины открылись. А пока мы полчасика так. 10-й троллейбус до Пересыпского моста. От Пересыпского моста трамвай. Трамваем 7 номером мы едем прямо до Бочарова. трамвай. Ми ж сказали, що там буде. Ну, час, думаю, ехать будем. Просто мы едем реально на один из самых окраинных районов. А Одесса на длинная, поэтому ехать будет достаточно долго. Ну, успеет все открыться уже. В конце концов, по Паскоту погуляем. Паскот знаешь, что это? Поселок Котовского, самая окраина район. Типа нашей Трои. Море по колено. Ярко, наверное, да. Тільки, Смело. Це що таке інтересне за географії? Це десь тут біля за нами, так? А що? Возле Вознесенского Клуховня, це точно